Желательно, конечно, продлить эти занятия на более долгий период и более, чтобы практикой закрепить. Не, не до конца говорим. Ну, ну, а то, что учебка дает. Учебки не было. Мобилизация произошла и направили уже непосредственно в место распределения. Так вы кадровый, кадровый, офицер у вас раньше какая-то была? военная кафедра. Да. Если оказалось, что нас отсюда шуганули, изобразили, а вот там вот реальное воздействие огневое, что мы делаем? Мы переворачиваем этот боевой порядок, его даже переворачивать особо не надо. И все то же самое, вы становитесь головным дозором, с тем, с тем же самым успехом, та же двойка разошлась. Вы становитесь кем? Под группой маневров. Несмотря на то, что вас пулемет, вы под группой огня. Вы, вы делали. В любую сторону вы его вкрутите. Ваша задача немножко повернуться на сторону. Все ребята, которые, которых мы учили, которые призваны, они за эту страну умирают. Умирают плохо подготовленные, умирают государством брошенные меняют дела в том месте, где они стоят. И они являются действенным фундаментом нашего общества, именно солью земли. Потому что вся эта пирамида, наверху которых люди, которые едят суши в Киеве сейчас, держится на этих ребятах, которые на опорных пунктах решают свои задачи под обстрелами каждый день. Нога она просто делает... Программа была запущена в мае месяце по подготовке максимально большого количества людей к ведению, так, боевых действий. Там несколько факторов наложилось, это там, вероятность российской агрессии, раз, запрос какой-то, то который есть у людей, у друзей, там, общества, наличие людей, которые умеют учить и абсолютно неготовность подразделений нашей армии, нацгвардии к ведению реальных каких-то боевых действий. И они мне звонили, когда проехала группа в БСИ, и в это время в Курку не делал да? Раз общество не научило там полторы тысячи убитых, то пять тысяч не научат точно. Да, конечно, нужно закрыть шею, клещи, солнце, вода и так далее. Едем в Мариуполь, а Будем там встречаться с нашими солдатами, а мы подразделения и вооруженные потому что у нас много Сейчас Частоте нам хочется их подтвердить. На обострении летнего боевого действия. Я был здесь, когда бой был. И чем сюда. порядок организовывается так, чтобы наиболее эффективно применять наиболее сильные средства, которые у нас есть производит Правильно? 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 Прямо сейчас. Как только быстро, либо или Да, здесь, сидит... И здесь... И здесь. Вы сказали, вы вести все для исключения подразделения. самих себя понимать. Есть развитые подразделения, которые я буду в интересах старшего делу. Я считаю, что это ну, действительно человек, который э, много знает. Во многих действительно интересных местах побывал. И что самое важное, у него есть, как бы такой момент, он педагог. У него есть возможность рассказать, он это умеет, он умеет преподать понятным простым языком, буквально на, на пальцах, буквально на пальцах. И я вообще никуда не смотрю. моя задача Нормально было очень говорить. И если у меня никого нет, а у соседа есть, и он там что работает в Юго Украине, и мне очень хочется туда вот это мне надо. Правильно. Вы держите устойчивость боевых порядков, позволяете пацанам потягивать. Группа огня, вы сюда. Вы уже видите противника? А задние не видят противника и даже не подозревают, что вы в бой. По принципу содержится по остаточному принципу и снабжается по остаточному принципу, и применяется по остаточному принципу. И эта война это война украинского общества против российского государства и против своего тоже. охарактеризовать такое отношение государства к людям, которые приняли на себя там фактически первый удар. Ну и не только первый удар. Да? Много ударов. Никого не возникнет, все правосеками очень довольны. Типа злые там рубятся, Деньги. И вы должны развестись по фронту, то есть не быть одной Это Это типовой действие, его надо отрабатывать постоянно. Быстрее, трех последних упавших надо да, пороть. После проведения обучения, что какой отзыв чувствуется в глазах этих людей? Давайте посмотрим такой показатель. Это боевые люди, каждый день воюющие. Каждый день воюющие. Приезжает столичных хлыщ, который многие видят по телевизору, да, там узнают и так далее, и так далее. Напомаженные. И что-то им там втирают. Очевидно, когда после этого они все дружно подходят, каждый лично пожать руку из 40 человек, которые с тобой занимались, все берут телефон, просят совет, и так далее, и так далее. Приглашают на полный пункт, делятся, дарят подарки. Ну, и по этим косвенным признакам можно определить, что что-то По крайней мере, им спектакль одного актера понравился. Но судя по тому, как они задают профессиональные вопросы, значит, что некоторые зерна упали на нужную почву и начали развиваться туда. Со всех рецептуров нам вот это самое больше понадобится, понимаете? Если у меня получится, я вырежу организованно на пункте приема пищи. Если нет, в распоряжении я писал с собой иметь субфарм. Кто с кто ведет на тему? Я. Это я это буду с ними ходить. Сразу разбираемся, да? Значит, все, руки взять, 5. где мы сейчас находимся, какая цель нашего сегодняшнего этого посещения была. Мы находимся в боевых порядках одной из механизированных бригад на линии соприкосновения с противником. Целью является проведение э, занятий по боевой подготовке с командирами взводов РОД и сержантами. Люди мобилизованы, никогда не имели военного образования, не понимают, чем они занимаются. И при этом каждый день, каждый день участвуют в боевых действиях. кадры офицеры неплохо подготовлены. Те, которые мобилизованы, ужасно подготовлены. Точнее, никак не подготовлены. Мастер свои, если это не бывший кадровый офицер, а люди с военными кафедрами. Ну, вот сегодня был командир разведзвода. У него он командир разведывательного взвода. И он вообще не имеет военного образования. У него военная кафедра, на которой он был два раза. И учили его как офицера ПВО. И во взводе у него ни один солдат не служил в армии. Все мобилизованы, не служившие в тренировки достаточно важны для командиров взводов, командиров рот, поскольку они дают понимание того, как работать с личным составом, управлять им во время боя. Разряжено, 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 разряжено. Все. Приучайте ваших подчиненных железные, блядь, как хотите, чтобы они никогда не отвлекались и не вели огонь в чужом секторе. Много людей, которые сейчас пришли в армию, Після великого перериву срочної служби не мали можливості е -е, навчатися, підчатися, згадувати військову справу. А тут завдяки таким людям, як Олексій, які нагадуються все, завдяки командирам, які залишаються, передають нам попередній свій е -е, опит. это Если э, оставлять этих людей без соответствующей подготовки в нынешнем состоянии, в котором они есть, к чему это способно вообще провести? Деморализация и большое количество смертей. Дуже багато залежить від его конкретики. Тобто люди психологічно подготовились и в них зараз є от вже настрій. Ну не знаю, як правильно сказати так чи інакше до людини. Як поставитися конкретніше? Тобто навіть дводенні за заняття дали там якісь результати? Дуже великі дали результати. Скажучи по собі, після вчорашніх проведених занять, вчора вже в себе я на позиціях трошки пінакшому вже ставився до людей, відношення, психологічно підхід з різної сторони, це вже великий плюс. Я думаю, буде плюс для всіх. То сегодня и вчера тут то... был. А в это время там 15 человек ржется, вас и ждет, когда вас расстрелять. Аккуратно. Бывший пограничник сейчас командир там, роты оружия. Да? летчик Су-20, пилот Су-24, он там командир роты мотопехотного батальона. Все они типа военные, но они не знают, что делать в этой конкретной обстановке. А я служил по грану войска, мне тоже зараз перемчаться, у меня не было такой техники. Не было, ну, скажем, контрольную садовую полосу или контрольную. Ну, да, Ты на двух посъездил, ты это свободно знаешь. Ты знаешь, что да, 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 откуда проходит. Документы знаешь. Да, и вообще. Ты по глазам будешь видеть, что он прячет. А мне зараз тут, для меня это тоже каждый день обучение, Я считаю, что нормально, работа хорошо, качественно. Вот. Понятно, что хочется больше, понятно, что итоговый результат не удовлетворяет, потому что, что такое прекрасный итоговый результат. Когда ты видишь, что куда бы ты ни приехал, уровень подготовки людей выше, выше, чем ты можешь им дать. В Украине борются два архетипа. Первый – это централизованное государство, кучмовская модель, так называемая. Она же сталинская, она же российская. Сильный центр вокруг олигархи, олигархические группы, неважно, это обкомовские, либо современные финансово-промышленные. Силовики продажные, и они торгуют друг с другом преференциями экономическими, политическими и так далее. Вновь и вновь воссоздают систему, где они богатые, они на коне, а все остальные бедные. бедные. Вот. И модель, так сказать, распределенная. Традиционные свойства на Украине, это модель казачества и так далее. 17 век возьмем, были те же магнаты, олигархи, был какой-то там король, были крестьяне, были ремесленники, были и народцы, и наверцы. Да? И было, ну, было, казачество. правый сектор и добровольческие батальоны это ровно, правый право. сектор, да. И добровольческие батальоны это вот восход к этому восхождения. Архетипы казачества, вольницы и так далее. Ясно, что система непримиримо к другу настроена. И как бы они ситуативно не были союзниками, например, отражая внешнюю агрессию, они прекрасно знают, что им никогда не примириться, они ждут возможности вцепиться в друга в глотки. Вот и все. Десять. Девять. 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 Семь. До стреляй, последний шаг. Закончили. У вас 172, у вас 175. Ура! Ну все. Юрий пересекал из военного спектра. Спасибо.